Впечатление... Я участник войны, инвалид второй группы, общие заболевания. Живу один на четвертом этажу. 60 ступенек каждый день мне приходится. 5 числа этого августа инсульт перенес. В общем, болячек больше мне В прошлом году спасибо э, отцу вашему или кто? Он отец да? Адис Саркисович. В общем, я волнуюсь, понимаете. Когда мне, по-моему, в октябре месяце дали. В общем, я кончил принимать, последнюю чайную ложечку выпил вот этой жидкости. В то время я был в республиканском госпитале. И я услышал, что у меня ноги мерзнут. А то мне подходит иголкой это, это невропатолога, иголка, иголкой потом, еще какие-то колющие. Она смотрит на меня, вышел, кажу, я нормально, я ничего не слышу, понимаете, не слышу. И я услышал, что они меня мерзнут. А то я их не слышал. Потом пошел в аптеку, должна А там такой жидкости нет, и я уже другого не взял. А это спасибо вам, что вы сообщили мне что это самое одно и другое письмо потом я принес, позвонили два раза. Ну, в общем...